Всем здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я расскажу про храп и причины его возникновения. Причин храпа есть несколько. Это нарушение носового дыхания, деформация перегородки, гипертрофия нижних носовых раковин. Ввиду этого идет неправильный поток воздуха, и идет его регургитация, ввиду чего мягкое небо, то есть увела, начинает дребезжать и издавать звуки. Это первая причина. Может быть причиной храпа быть сам мягкий язычок, когда он гипертрофирован, увеличен в размере. Вот, он имеет большой объем, ввиду чего, то есть он начинает дребезжать и возникает храп. Третья причина храпа, она может быть не связана ни с носоглоткой, ни с мягким небом, она может быть связана с языком. При слабости тонуса мышц языка может происходить его западение. При западении языка возникает храп. Со стороны лор-органов, если это связано с носом и с мягким язычком, мы данную проблему можем решить. Первое, что касается язычка, если он увеличен, то можно провести операцию увилопластику, то есть частично подрезать, либо подшить мягкое небо. Это первая операция. Что касается носа, можно сделать операцию на перегородку носа, на носовые пути, чтобы воздух правильно шел. Вот я сейчас в данном посте рассказал про 3 причины. Но причина, связанная с языком, при его западении, она является центрального генеза. Как правило, она слабо поддается лечению. Чаще всего одеваются специальные протезы, капы, для того, чтобы увеличить тонус, либо прохождение воздуха, специальные воздуховоды, что будет давать нормальное дыхание, при этом не будет возникать храп. У храпа какая основная проблема есть? Это синдром ночного апноэ, когда человек может задыхаться. Если такая причина есть, обращайтесь, постараемся вам помочь.